солдат запаса. Вчера шел дождь, и ночью перед этим болели раны старого солдата, как в первый раз давным-давно когда-то, тем грозным летом утром на рассвете. И вновь, как в первый раз, болело тело, а боль росла, и кости вновь ломала, а боль росла, и мозг рукой сжимала, и все напомнить о войне хотела. Потом был сон тяжелый, беспокойный, и снились и солдаты глины комья, окопа щель, и пыль земли седая, что взмыла над воронкой оседая. Сон отступал, в окошко ветер веял, вставал солдат, и курил, и думал. И слушался тишину угрюмо, возвращенной памятью своей. Ему бы навсегда забыть об этом, но он не может, он не забывает, что тишина обманчивой бывает, особенно часы перед рассветом.